Сколкаю моей на широтой, на широтой родных полей, да на дружбой моей. Спасибо. послушали то, что поют взрослые люди, те, которые неоднократно выступали на нашей сцене. Но среди нас еще есть одна маленькая девочка, которая пела песенку вот буквально на новогодних праздниках, когда они у нас проходили в клубе. Это было ее первое выступление. Ну, и согласитесь, как-то вот обидно, что вот один раз спела, и все. Я хочу, я очень попросила эту девочку, чтобы она сейчас снова спела песенку. Пускай это песня про зиму, но Песню, которую споет девочка. Хорошо, согласны? Bye. -bye. Я думаю, что на этой прекрасной ноте мы можем с вами окончить сегодняшнее мероприятие. Но большая просьба к вам. Подойдите, посмотрите на наши плакаты, которые делали дети, родители. Делали с большой, огромной любовью для того, чтобы показать, что у наших детей есть талант. Просим, пожалуйста, подходите. Хотілося б сделать вам маленьке пожелання. Ізбігайте пустих маров, ізбігайте кривих дорог, їжте сметану і, і єжте ворог. І, і щастя, й добра, тільки вірю, не вмреш Україно, бо народ не вмира, перемінеться світу будова і сягне у космічну блакить, рідна мова моя. кольорова на далекі зірки полетить. В карпатських та в різних садах, і не зможе ніхто відібрати те, що ти зберегла у віках, доки пісня звучить, солов'їна, щире слово в козацьких вустах, ти не умреш, ти не вмреш Україно Будеш жити у наших серцях.